Здравствуйте, уважаемые слушатели, уважаемые коллеги! Вас приветствует учебный центр Крым-Ресурс. Мы хотим вам помочь в связи с теми изменениями, которые вступили в силу в этом году. Мы хотим осветить самые главные моменты и сделать вашу работу легче, проще и спокойнее, чтобы все изменения, которые вам придется делать на своей работе, вы сделали правильно, поступательно и вовремя. Мы представляем вашему вниманию первую часть семинара, которая будет посвящена внеочередной проверке знаний по охране труда. Это связано с вступлением в силу новых 41 правил по охране труда. И мы хотим рассказать вам, как нужно все будет сделать. С чего начать в 2021 году работу специалиста по охране труда? Все вы знаете, что сейчас идет процесс так называемой регуляторной гильотины. И вы даже можете, вот на экране вы увидите ссылку на этот сайт, где все последние новости по законодательству публикуются. И даже если те правила, которые еще не вступили в силу, вас интересуют, вы можете, вот здесь внизу есть кнопочка «Рассказать про абсурд». Вы можете нажать на нее и написать, какие абсурдные требования вы увидели в каких-либо законных актах. Также вы можете здесь увидеть вновь опубликованные правила по охране труда и какие-то другие моменты в законах. Поэтому рекомендую пользоваться таким сайтом. Здесь также показано, что происходит в рамках вот этой гильотины, так называемой. Происходит самое главное, это реформа контрольной и надзорной деятельности. Все те изменения правил, которые сейчас происходят, они призваны более упростить нам жизнь, специалистам, работодателям, сделать требования более четкими, определенными и конкретными, а также привязать их к реальности, к сегодняшней действительности и к современности нашей. Сейчас работают 43 отраслевые группы, которые разрабатывают эти все правила. И очень большое общественное слушание идет, вы можете тоже поучаствовать и какие правила вас беспокоят, там все написать. В этом году 1 марта и 1 сентября будут еще изменения в законодательстве. И вы, чтобы запланировать свою работу, должны будете сходить на сайт regulation.gov.ru, и там вы увидите правила по охране труда, которые на сегодняшний день имеют статус проекта. То есть вы здесь можете найти то, что вас интересует, можете ориентироваться по значкам, которые представлены на сайте. Вот самолетик будет означать транспорт, молния будет означать электроустановки и так далее. Здесь легко ориентироваться. Посмотрите, если вы увидите, что ваши правила, которые касаются непосредственно вашей деятельности, вашей отрасли, еще будут вступать в этом году, соответственно, и запланируете все необходимые мероприятия, которые нужны и о которых мы сейчас будем говорить. То, что вошло уже в силу, вы знаете, это вся строительная отрасль, автомобильный транспорт, работы на высоте, в учреждениях здравоохранения большие изменения, в электроустановках, и так далее. Это очень-очень большой пласт изменений по охране труда. Вы посмотрите, какие правила изменились. А я должна вам рассказать примерный алгоритм действий специалиста по охране труда. Что первое вы сделаете? В первую очередь, из того списка, который уже вступил в силу правила по охране труда, вы должны выбрать только те, которые непосредственно касаются деятельности вашего предприятия. Если вы занимаетесь перевозками, значит берите автомобильный транспорт, берите погрузочно-разгрузочные работы, берите безопасную эксплуатацию инструмента, приспособлений и так далее. Если у вас присутствуют какие-либо работы на высоте, берите работы на высоте. Если медицинское учреждение, соответствующие все правила, берите в работу. Вы себе на работе ведете перечень нормативных правовых актов, сейчас вы должны это дело обновить. И распечатайте себе эти правила и проведите сравнительный анализ старых правил и новых. И только тогда вы сможете увидеть, есть ли необходимость вносить изменения в локальный нормативный акт, либо же полностью менять локальный акт.
После того, как вы проведете сравнительный анализ требований, вы должны будете запланировать мероприятия по внесению изменений в локальные акты. Кто, в какие сроки и что будет делать. Не только специалист по охране труда вовлечен в эту работу. Например, инструкции по охране труда разрабатывают, как вы знаете, начальники структурных подразделений. Реалии жизни таковы, что, конечно, специалисты по охране труда должны будут им подготовить проект уже обновленной инструкции по охране труда, но непосредственное участие такого руководителя структурного подразделения необходимо. Он ее должен разрабатывать, вы, как специалисты по охране труда, ее согласуете, а уже работодатель ее утвердит. Кроме инструкции по охране труда, вы будете менять, скорее всего, программы обучения по охране труда, которые у вас есть внутри предприятия, а также билеты и вопросы к билетам. Потому что в новых правилах зачастую есть большие различия. После этого вы будете вводить локальные нормативные акты в действие с помощью утверждения их работодателем. И далее знакомить своих работников и рабочих, и специалистов с этими локальными нормативными актами в объеме их должностных обязанностей. Уже после этого вы будете проводить внеочередную проверку знаний, а также внеплановый инструктаж. Вот сейчас мы будем говорить о самом главном. Как понять, есть ли необходимость вам проводить внеочередную проверку знаний для руководителей структурных подразделений, которые проводят инструктажи, и для комиссии, членов комиссии, которые проверяют знания по охране труда внутри предприятия. Здесь вернемся к пункту 1 алгоритма, когда вы подбирали те правила, которые присущи вашей деятельности. Если вы видите, что те люди, которые проводят инструктажи, и есть изменения, настоящие изменения, четкие, важные, тогда, конечно, вы должны обучить не только комиссию по охране труда, свою внутреннюю, но также вы должны и обучить всех начальников структурных подразделений, которые проводят инструктажи на рабочем месте вашему персоналу. Для того, чтобы ориентироваться в законодательстве, вы знаете, что порядок обучения по охране труда 1.29 будет еще действовать до 1 сентября. У нас другого варианта нет, как только руководствоваться этим документом. Здесь четко сказано, пункт 3.3, что внеочередная проверка знаний и требований охраны труда работников организации, независимо от срока проведения предыдущей проверки, проводится при введении новых или внесении изменений и дополнений в действующие законодательные или иные нормативные правовые акты, которые содержат требования охраны труда. Поэтому тут вариантов других нет, как посылать свою комиссию на обучение в учебный центр. Учебный центр должен иметь образовательную лицензию и быть соответствующим образом аккредитован. А уже ваша комиссия сможет проверить знания внутри предприятия. Кроме этого, ваши начальники структурных подразделений, которые непосредственно проводят инструктажи, тоже будут нуждаться в переобучении. Отсюда возникает важный вопрос: какие сроки такой работы? Вы должны будете запланировать это все у себя внутри предприятия. Вот если вы приняли сегодня на работу человека, завтра вам его нужно допустить с помощью инструктажа к работе. Значит, ориентируйтесь, что уже завтра руководитель структурного подразделения проводит ему инструктаж и допускает его к работе. Если сам такой руководитель не прошел внеочередную проверку знаний, вдруг при каком-то несчастном случае или проверке инспектор-гид может посчитать такое обучение недействующим. Если же у вас предстоит очередная проверка знаний внутри предприятия, и ваша комиссия обучалась несколько лет назад, то же самое обучение всех тех рабочих, которые вы внутри обучили, может признано быть недействительным в связи с тем, что члены комиссии не прошли внеочередную проверку знаний. Поэтому наш совет какой? Определите сроки. Если ваши работодатели и члены комиссии обучены недавно, тогда есть смысл сделать внеочередную проверку знаний. И таким образом то удостоверение, которое было выдано ранее на очередную проверку знаний, остается действительным.
а ваши рабочие будут переобучены внутри предприятия, и здесь будет все абсолютно в законе. Если же уже достаточное количество времени прошло, вы знаете, удостоверение до сих пор действует 3 года, и у вас уже этот срок приближается, то не нужно делать внеочередную проверку знаний, лучше сделайте очередную. 40 часов для специалистов и руководителей. Таким образом вы закроете этот вопрос. И последний момент, который я здесь скажу. Если же в этом году вы ожидаете введения в действие новых правил, то вам предстоит еще одна, потом проверка внеочередная правил охраны труда. Поэтому мы не можем знать, когда выпустят, вот те проекты превратятся уже в действующие, но вы должны знать, что нормативные акты вводятся либо 1 марта, либо 1 сентября. Вот ориентируйтесь на эти даты и таким образом планируйте свою работу. 14 января этого года вышло письмо Минтруда России, которое осветило внеочередную проверку знаний по охране труда. Письмо это было адресовано не работодателям и организациям, а органам исполнительной власти. И здесь ничего нового нам не сказали, но мы обязаны, очень много вопросов задают, мы обязаны это сказать. Вот я вам сейчас приведу письмо. В соответствии со статьей 225 Трудового кодекса РФ все работники, в том числе руководители, а также работодатели, ИП, обязаны проходить обучение по охране труда и проверку знаний в порядке 1.29. Вы знаете этот порядок. Пунктом 3.1 порядка определено, что проверку теоретических знаний, требований охраны труда и практических навыков безопасной работы работников рабочих профессий проводят непосредственные руководители работ в объеме знаний, требований, правил и инструкций по охране труда, а при необходимости в объеме знаний специальных требований безопасности и охраны труда. Учитывая вышеизложенное, а также в связи с поступающими обращениями, с целью исключения противоречий при правоприменении норм информируем о том, что вследствие вступления в силу новых правил по охране труда работодателями должна быть организована внеочередная проверка знаний по охране труда работников в объеме тех новых правил, которые регулируют трудовую деятельность работников. При этом в силу пункта 2.2.3 порядка 1.29 форма, порядок, сроки, продолжительность проверки знаний устанавливают работодатели в соответствии с нормативно-правовыми актами, регулирующими безопасность конкретных видов работ. Члены комиссии работодателя в связи с выходом новых правил по охране труда проходят обучение в организациях, осуществляющих функции по проведению обучения работодателей и работников, то есть в учебных центрах. Важный момент. При этом имеющееся удостоверение о прохождении работниками обучения по охране труда, обучение безопасным методами приема выполнения работ, в том числе работы на высоте, работы в ограниченных замкнутых пространствах и другие, выданные до вступления в силу новых правил по охране труда, признаются действительными до окончания их срока действия при наличии отметки о внеочередной проверке знаний. Таким образом, вы решите для себя, если свежее удостоверение, пусть действует, проводите внеочередную. Если прошло время, делайте заново. Какие документы пересмотреть после изменения правил по охране труда? Мы уже сказали, что изменить нужно будет инструкции по охране труда, программы проведения инструктажа и обучения и билеты проверки знаний. Изменить вы можете разными способами. Первый способ – полностью переписать и переутвердить. Второй способ – вы можете сделать вкладыш с изменениями, в случае, если этих изменений немного и они не носят принципиального характера. И эти изменения вы можете утвердить грифом прямо в самом документе или приказом по организации. Если же в организации есть профсоюз, то вот эти изменения вначале согласуете с профсоюзом, а потом уже утвердите у работодателя. При утверждении документа вы можете пользоваться двумя путями. Либо же утвердить сам документ сверху грифом без кавычек «утверждаю», либо же приказом «утверждено приказом таким-таким». Оба варианта являются полностью полноценными и юридически реально оправдывают себя.
После составления и утверждения локальных нормативных актов необходимо будет ознакомить с ними работников. Возможно, вам пригодится вот такой, как у меня на экране, лист ознакомления, который вы прикрепите к этому документу, либо же подойдет и обратная сторона документа.